легкий, результативный, позитивный, полезный. Для меня был полезен смелостью, которую я приобрела для этого, и пониманием того, что у каждого есть свои страхи, и выходить с этим страхом выносить страх, это увеличивает страх остальных. Когда ты выходишь из свой страх усмиряешь и выступаешь без этого страха, то страх, отсутствие этого страха передается и остальным всем, и в общем получается в общем, более естественно. Я хочу сказать, что этот курс, весь этот тренинг, он выдернул меня из причины однообразных дней, которые я провожу дома потому что я в детстве я поняла что надо развиваться нужно куда-то ходить чего-то хотеть и стремиться к этому и этот курс э, как бы дал мне какой-то толчок я буду записываться и в другие курсы и э, развивать себя то что я почувствовала себя более уверенно я поняла как можно э, рассказать про какую-то тему э, большому коллективу людям и использовать при этом какое-то тело. Вот даже сейчас я уже чуть-чуть вот так разговариваю, ноги, конечно, у меня еще стоят, но это в процессе изучения. Дальше я планирую применять полученные навыки и знания в своей а, повседневной жизни, в своей профессии, в карьере, в а, Интересные, а, замечательные, крутые, веселые, а, зажигательные, дружеские. Ну, просто великолепные. Я, ну, я абсолютно не ожидала того, что я услышала, увидела, во-первых, людей, обстановку, и каждое слово, каждая какая-то новая практика, и я ну, ну вот это же именно то, как я всегда и думала. И тут человек говорит это сформулированно, как я думала. Я каждый день прихожу домой, я каждый день своему парню пересказываю, что сегодня было. Я говорю ему, это тебе нужно, это вообще нужно всем. И это, это мы с тобой вот только вчера обсуждали, а тут сегодня, я не знаю, как бы останавливали людей вот так на расстоянии. Мы же с тобой только говорили -то об энергиях, вот я их увидела. В общем, это, ну, это было не актерское мастерство, это, это была практика жизни, практика каких-то вот глубоких внутренних практик, и психологии, всего подряд. И это одним только ораторским и актерским мастерством. Это два разных Очень все нравится. И я с удовольствием найду время, выделю из своей жизни какое-то вот время на то, чтобы развиваться дальше на том же направлении, потому что это очень круто. Результат заметен. Вроде бы как он и не заметен, но потом, когда начинаешь анализировать эти все штуки, после каких-то там общений с начальством, с людьми, садишься такой так. В этот раз что-то было по-другому. В этот раз меня слушали. В этот раз там получился какой-то другой результат лучше. Почему? Точно, потому что я применила там какую-то технику, я там расслабилась, я там подготовилась заранее, там, там сняла все свои зажимы и так далее. То есть все, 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 что мы проходили на каждом занятии, вот все потихоньку ты несознательно начинаешь вот, применять в своей жизни это круто. Спасибо, большое. Хороший курс. Нужен вообще людям, которые хотят раскрыться, найти какую-то безопасную территорию, где можно раз раскрыться, дальше пройти в мир. На доверие практике я очень много для себя открыла, сейчас уже совершенно серьезно. Я даже не думала, что мне будет так сложно с закрытыми глазами идти и доверяться кому-то. Пусть у меня зарядили положительной энергетикой. Я вот после каждого задания, когда я ощущала, как я менялась. Я, я шла до, э, я чувствовала себя абсолютно по-другому. Выходя из курса, я лечу, я вдохновленная, радостная. Это очень приятное ощущение. Инновационно мы посещаем курсы, которые дают нам знания, повышают свой IQ. Но здесь, на курсе Игоря, учат другого. Здесь вас не будут заставлять читать талмуды, решать форму, что-то придумывать. Здесь вас просто заставят расслабиться, упасть задом головой на руки незнакомым людям. Иногда просто закрыть глаза и ходить по комнате, кричать во жестикулировать, делать смешные упражнения, всякие трубочки и так далее. Но это вам даст невероятное. В результате вы сможете отключить свои перетруженные мозги в головы и а, почувствовать. Это то, чего нам не хватает всем. Открыть свое сердце, научиться чувствовать других людей, понимать их состояние, ощущать, что они такие же, как и мы, часто требующие просто теплого слова, положенной с любовью на плечо руки, сочувствия, внимания. И э, общая, общая невероятная атмосфера, она здесь просто создает такой взрыв эмоций и такую продуктивность саморазвития, что никакой другой теоретический курс, э, по моему мнению, такого эффекта не дает. Если вы хотите развиваться, то здесь вы откроете себя нового. Если вы хотите красиво говорить, здесь вас этому научат. Если вы хотите познакомиться, может быть, с кем, здесь вы тоже встретите замечательных, активных, молодых, симпатичных людей. В общем, сделайте это, приходите и пройдите этот курс непременно. Это добавит новые изюминку вам. Всего хорошего. Спасибо.